хочется и снега, и морозов, чтоб в кипень белую ладони опустить, чтоб щеки жгло, чтоб выступали слезы от чувства потрясающего жить. И здесь и сейчас дышать морозным духом и видеть солнце сквозь туман густой, глядеть на снег, летящий легким пухом, упавший по крыше землю белой пеленой, увидеть лес в рождественском узоре, от красок может голову кружить, и даже сердце защемит до боли от чувства потрясающего жить. Вот теперь немножко про Новый год. О таинство предновогодней ночи, все замерло и слушает себя. Огни на елке, взрывы многоточий про что-то говорят, не говоря. Застенчивый синдром на землю ляжет, смутится зло в проеме тишины. Коряво слово ласковое скажет и возвратится в темные миры. Вот в полумраке комнаты тенями скользят виденья, бродят чудеса, и шорохи причудливые с нами, и чьи-то неземные голоса. Последний. Это называется 9 месяцев. Рождество ведь скоро. И все это и мамы, и дети, и это все близко. Чудо в лодке колыбели, и пока что не шалит. Он у мамы в запределе, только с небом говорит. Позвала, и он явился, поманила, и пришел. Он под сердцем затаился и подумал, хорошо. Между миром тем и этим звездным странником в пути шел, как все другие дети, чтобы маму здесь найти. И когда-нибудь настанет, распахнется светом день, а пока его качает мама, лодка колыбель. Браво! Это была Алла Кузнецова. А сейчас...